Всем привет! Сегодня мне принесли на ремонт ноутбук Hewlett Packard. Это Pavilion G6. Сейчас скажу точнее его модель. Так, подстелим, чтобы не царапался. Для разборки снимаем аккумулятор. Под аккумулятором есть модель. Это Pavilion G6 2386SR. Просто G6 очень много, и разборка у каждого разная. Ну, или немного отличающаяся. Так, чтобы разобрать этот ноутбук, надо для начала откручиваем винт лючка памяти, винта. Он до конца не откручивается. Тут, видите, написано релиз. Так, раз. И открывается. Снимаем жесткий диск. И он вытаскивается. Выкручиваем винты по периметру. Все винты подписаны и по периметру одинаковые. Здесь винты 4 мм поменьше. Так, привод оптический. Так, подталкиваем, и он выходит. Клавиатура. И вот еще здесь винт. Так, смотрим, проверяем. Ничего ли не забыли. Вроде все нормально. Так. Желательно отсоединить Wi-Fi модуль. Не перепутайте антенны. Они все подписаны. 1, 2. И там на кабелях тоже написано. Так, теперь можно перейти к снятию клавиатуры. Смотрите, какая тут хитрость. Здесь Hewlett Packard. Видите, клавиатура вплотную прилегает к корпусу. Ее просто так не снимешь. Здесь есть такое как бы отверстие, где доступ к клавиатуре. Сюда надавить чем-нибудь, отверточкой или какой-нибудь обратной стороной отверточки. И оно немножко подденет клавиатуру, и можно ее с той стороны поддеть. Действуем вот так. Так, ее ставим. Надавливаем. Оно срывает в некоторых местах с креплений. Тогда вот так вот идем по периметру. Видите, она очень плотно прилегает. Чтобы не повредить, отверткой тонкой пользоваться нельзя. Часть уже получилась. Новичкам довольно сложно бывает снять эту клавиатуру. Она немножко отличается от снятия в других ноутбуках. И еще бывает, что она проклеена скотчем. Ну, в данной модели не было этого сделано. Вот клавиатура. Клавиатуру убираем в сторону. Откручиваем
винты здесь. И будем снимать верхнюю крышку. Тут меньше, видите, винт один. Они все здесь такие вот уже маленькие. Тут только длинный. 4-миллиметровые. Что когда снимаете клавиатуру, не пытайтесь вот такой тонкой отверткой тут его поддевать или там что-то продавливать, как раньше в некоторых моделях ноутбуков. Здесь немножко по-другому. Отсоединяем тачпад. Тут еще шлейф. Тут видно вентилятор уже. Видно, что он весь в пыли. Так, смотрим. Все, пробуем разбирать. Начинаем по периметру так поддевать. И раскрывать крепление. Видите, так осторожно, не отверткой. Желательно. Эта часть снялась. И это тоже так. Надо было сразу колонки отсоединить. Все, верхнюю крышку убираем. Видите, тут вода была. Вот мы добрались до материнской платы. Отсоединяем дополнительный USB. Вот. Отсоединяем дисплей. Все, отсоединили. Соединяем разъем оптического диска. Тут есть винт, который держит материнскую плату дополнительно. Пробуем снять. Ага, тут что-то еще надо. Питание. Так мы добрались и сняли материнскую плату. Это мы отставляем. Это не понадобится. Вот такая материнская плата. Снимаем систему охлаждения. Ослабляем. Полностью откручиваем. Отсоединяем вентилятор. Так, тут где-то еще держит. Так, вот снимаем систему охлаждения, процессор. Меняем термопасту. Вот, чистим здесь тоже, меняем термопасту. Теперь попробуем добраться до... Так, сейчас более тонкую отверточку взять надо. Выкручиваем винты.
Тут есть крепление. Так вот. Поддеваем и снимаем крыльчатку. Вот тут видите валенки войлочные. Попробуем снять крыльчатку. В некоторых моделях она снимается, в некоторых нет. Здесь снимается. Значит, мажем, чистим. Чистим. И все. На этом разборка закончена. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока.